Привет любителям мастер-классов. Мы закончили вот эту вот площадку. Я вам кину ссылочку, как мы лили и какие тут эксперименты проводили с этой плиткой. Именно с фактурой плитки. Сейчас мы начинаем лить дорожку. Вот так мы ее подготовили. Мы уже выставили маяки. Радиусы сделали с помощью жести, потому что тут хотим, чтобы так красивенько было закруглено. Здесь как армировочную часть мы использовали сетку и рабицу. Вот у нее такая ячейка, где-то 6 на 6, я думаю. Вот такая. У меня просто осталась после старого ограждения рабица, поэтому мы ее так утилизируем, можно сказать. Вообще для таких вот целей продается специально дорожная сетка. Она есть, ячейка есть 10 на 10, есть 5 на 5 сантиметров, я имею в виду. Есть и больше для каких-то таких вот именно дорожных плит, ну, где машина становится. Здесь мы вот просто взяли сетку и рабицу, сюда уложили. Что у меня было, то и используем. Вот такая вот дорожка. Там она изгибается, и здесь еще будет изгиб. А туда дальше мы вообще сделаем мостик под сухой овраг. Там будет очень красиво. Потом потом, когда дойдем, я вам сниму еще отдельный мастер-класс. Сейчас вот у нас идет речь о том, как сделать себе дорожку на своем участке. Такую вот красивенькую, и так, чтобы за раз, чтобы не пришлось лить сначала стяжку, а потом уложить плитку. Сейчас покажем, как это можно сделать быстро, просто в домашних условиях, не используя плитки никакой, а все будем делать из раствора. Первый слой у нас будет бетон, уложим, и тут же сразу же, пока он не высох, будем сразу же на него ложить раствор. И потом будем резать плитку. Ну, немножко не такую, потому что, как у меня говорит Женя, такая плитка есть везде у всех. Мы будем делать что-то другое, интересное. С такими я хочу, такими радиусами быть, такими красивыми. В общем, это будет все потом, так что не переключайтесь, все будет интересно. Сейчас мы подготовили дорожку, утрамбовали ее, замыли водой, чтобы она была, вся вот эта грязь, пыль уселась. Вова уложил сетку, и чтобы нам облегчить труд с щебенкой, он немножко просыпет здесь щебеночки. Получается, когда он замешает бетон, он будет жидкий. Часть эту щебенку зальет, а часть, которая уже есть в растворе щебенка, тоже будет составлять свой слой. Так, мы приступаем к работе, а вы посмотрите, как это все происходит. Ссылочку, как сделать раствор, как сделать бетон и по вот этой вот плите я вам все прикреплю в описании. А сейчас глянем, как все это происходит. Щебенку просыпаем чуть-чуть, так, чтобы она была, под сеткой, а не так, что вы насыпали, у вас сетка спряталась с этой щебенкой. Чуть-чуть, буквально там небольшой слой. Тоненько просыпаем, просыпаем, просыпаем. Но сетка остается сверху, она не засыпана этой щебенкой, она остается сверху. Если вы будете использовать специальную дорожную сетку для таких бетонных работ, то вам сначала надо будет утрамбовать вот эту дорожку, засыпать щебень, а потом уложить вот эту армировочную сетку. Так не получится, потому что она же тонкая и плоская. Вы когда положите ее и будете сверху нее сыпать щебень, она у вас просто замуруется. За счет того, что у нас сетка рабица объемная, мы себе можем это позволить. Мы сначала все уложили и сверху чуть присыпаем щебнем.
Наша площадочка подсохла. Посмотрите, какой у нее степень высыхания. Видите, вот это вот такая вот плотненько. Ну, как бы она вот жидкая, но уже успела подтянуться. Мы будем сейчас делать вот такой вот рисунок. Вот, посмотрите. Видите, какой красивый? Вот такой будем делать. Такой вот будем делать текстуру плитки. Вот, вот. Вот такая вот. Вот. Чтобы такую текстуру получить, для этого нам надо раствор. Мы добавили в него воды и сделали вот такой вот жидкий. Сейчас будем брызгать, наносить вот так вот брызги. Просто хаотично делаем набрызг. Если мы хотим более крупную получить дырочку, то вот, видите, только-только залили, протянули терочкой. И сейчас, если сделать вот так, получится вот такая красивая дырочка. Это если вы хотите более крупную получить. Здесь мелкая получается за счет того, что плита постояла чуть дольше. Она успела влагу отдать и уже не так пробивается раствором. Такие секретные технологии нам показал канал Ретро Капитана. Он такое придумал, мы уже у него подсмотрели. Я могу вам кинуть ссылочку, посмотрите, какие работы он делает, помимо вот таких вот дорожек и таких камней. Так, теперь мы ждем, когда оно чуть-чуть подтянется. Нам надо, чтобы вот эта водичка немножко проветрила, чтобы она чуть-чуть ушла. Потому что я сейчас покажу, какое следующее действие мы будем делать. Теперь какое у нас будет следующее действие? Когда это посохнет, водичка чуть-чуть обветрится, мы будем делать, видите, здесь уже вот такое состояние должно получилось. Здесь оно, водичка, наверное, ушла или впиталась. В общем, вот такая поверхность нам нужна. Мы потом возьмем мастерочек и вот так начнем делать. Вот так. Будем тянуть. И посмотрите, какой красивый у нас получается рисунок. Вот так. Там сейчас так не получится, потому что есть водичка. Если я буду так тянуть, то я просто сделаю гладкую поверхность. Нам надо дождаться, когда водичка чуть-чуть уйдет. Вот видите, все, я здесь не могу дальше делать, потому что я делаю очень гладкую поверхность. За счет того, что здесь водичка. Надо чуть-чуть подождать. Когда мы подождем, у нас все получится. Обратите внимание на то, что надо край закончить ровненько, красиво, чтобы он был ровный. Потому что когда вот эта часть вся высохнет, мы начнем рустовкой прорезать шов, то здесь будет ровный шов на месте стыковки разных плит.
старой плиты и новой плиты здесь будет линия. Линия обязательно, потому что это уже само себе стоит отдельным куском, это будет отдельным куском. Они будут вот так шевелиться. Будет трещина. Чтобы у вас не получилось, что красивая плитка посередине плитки трещина, то вы должны это продумать и сразу же подумать, где она будет спрятана. Я нашла вот такой способ. Я прорезаю здесь шов, и трещина будет внутри шва. Там все равно будет какой-то песочек, где-то какая-то земелька, вы ее не увидите. А если будет у вас просто плитка и нету шва посредине вот этой вот трещины, то, ну, конечно, вам может испортить вид. Поэтому продумайте. Если вы закончили, вот, я заканчиваю вот так, ровненько. Здесь потом мне придется, когда я буду делать узор, мне надо будет провести ровную линию, чтобы спрятать эту трещину. Теперь ждем, когда она высохнет, вот этот весь кусок, до состояния прорезания шва. Он должен быть плотный, но не сильно жидкий, потому что когда вы будете резать шов, он у вас получится мягкий. Поэтому ждем, пока посохнет. У нас продолжается заливка дорожки. Это уже вся посохла, вообще шикарно посохла. И мы уже начали ее резать. Посмотрите, какой красивый у нас рисунок получается. Такой, как брусчаточка уложенная. Для этого мне понадобится, чтобы вот такое вот резать, рустовка, кисточка, можно щетка и вот такая вот палочка. Это у меня мерная досточка. Я ей пользуюсь как линейкой, когда прочерчиваю вот эти вот лучи. И у меня это величина вот такого вот поребрика. Это у меня такая вот имитация бордюрчика. Вот. Я взяла себе заданную величину и вот так вот чик-чик ее режу. Вот эта вот ширина, это у меня ширина правила. Я прикладываю, прочерчиваю, и у меня получается такая ровная линия. Как это все происходит, сейчас я вам покажу. Вот у меня такая красивая получилась дорожка. Тот кусок еще у меня сохнет. Пока это дело подсыхает, я сейчас буду кидать вот эту боковую часть.
Дорожка очень высокая, и землей, ну прям совсем уж она не засыпется. Поэтому надо сделать ее красиво. Вот здесь вот, видите, я уже начала делать. Вот, кидаю боковую часть. Сейчас буду продолжать вот сюда. Как раз заляпаются все вот эти вот камушки, щебенка, где не пролилась. Все надо подкидать. И вот эту боковую часть нужно кидать сразу же на следующий день. Потому что если она будет сухой, то на нее не пристанет раствор. Но он будет сам по себе. И когда будет у вас водичка стекать, то есть вероятность того, что эта боковая часть отстанет. Поэтому только вы сняли вот эту вот боковую часть, опалубку, прорезали вот это себе шовчики и сразу же кидаем вот эту часть. Вот эту бочинку кидаем сразу. Вот у нас получилась такая красивая дорожка. Посмотрите, какой красивый высокий бордюр вышел. Потом я здесь засыплю немножко такой уже нормальной земли, чернозема, чтобы какой-то газон, что-то здесь посеять. В общем, здесь немножко земля подымется. Но высота останется дорожки. Посмотрите, тут уже Женя дальше продолжает ее подрезать. Это мы уже залили новый кусок здесь и уже успели подрезать. А это вот то, что мы сегодня резали с утра. Вот такой вот рисунок у нее вышел. Дорожка уже хорошенько подсохла. Женя там боковую часть зачищает. А Вова будет продолжать ее лить. Аж туда. Ну, а я на этом заканчиваю свое видео. Я думаю, что что-то отсюда вы для себя найдете новенькое. Где-то, может, тоже примените такие технологии. Всем до новых встреч. Пока-пока.